мы, наверное, стали реже выходить на улицу, радоваться снегу, первому снегу, второму снегу, третьему снегу. И вот получилось так, что в эти дни зимнего солнцестояния, сейчас как раз те дни, лучшее средство от заложенности носа как раз является общение со снеговиком. Лепили снежную крепость ребята из автотранспортного техника, нам помогала 24-я группа, огромное спасибо. Мы хотим сделать это ежегодным мероприятием, где вот на этой площадке, посмотрите, здесь площадка очень удобная для того, чтобы делать скульптуры снежные. 50 семей пришло у нас с детьми, с особенными детьми, с братьями и сестрами, и друзья еще пришли. Пришел коллектив цирка Костромского, вот, пришли волонтеры. Ну, мы полагаем, что это около 200 человек. Здесь даже не совсем сразу отличишь, какой ребенок. Вот к этому мы стремимся. Конечно, мы хотим, чтобы вместе с нами участвовали в празднике и обычные люди. Ну, это здорово, когда много людей делают одно дело. Ну, во-первых, нам уже помогли, снеговики, вы, как видели, уже были готовы, а мы их просто раскрасили. Наши дети очень любят творчество, у них очень большой потенциал творческий, и одновременно они в нем раскрываются своей чистой душой, своими помыслами. Ну, они просто становятся еще лучше и дарят вот мир, красоту и счастье всем окружающим. Мне кажется, что мы приходим в этот мир как раз для того, чтобы помогать друг другу. И если есть такая возможность, особенно это вообще, мне кажется, очень благое дело помогать детям. Особенно детям, кто нуждается чуть больше в этой помощи. А дети все талантливые, неталантливых детей просто нет. А вот такие мероприятия, они как раз позволят детям развивать их талант. Вообще очень сложная миссия была у нас. Это на самом деле отметить лучших снеговиков. Потому что все снеговики, они сделаны с теплом, с душой. Именно мы видим, что участие принимали вся семья. Это и родители, и ребенок. Вклад всех виден. Поэтому нам предстояла очень сложная, трудная задача. Но мы выбрали, мы сейчас будем объявлять результаты. У нас есть действительно фавориты этого конкурса. Но я хотела бы сказать всем спасибо, потому что и материалы разнообразны, и идеи креативные, и классические. То есть это вот важно для того, чтобы отразить мир, на самом деле, семьи. В каждой поделке виден мир семьи. И важно, чтобы рядом с нами находились дети и родители. И вот это так здорово, когда дети всегда оказываются с нами рядом, и родители рядом. Это очень важно. И когда вот такие семейные вечера проходят, это важно прочувствовать, чем живет ребенок, и чем живет семья. И вот эти вещи, связанные с совместным трудом, конечно, мы их ставим во главу угла. Когда к нам обратилась общественная организация «Другие мы также решили помочь этой организации в проведении, потому что дети-инвалиды – это действительно наша боль, сказать, взрослых людей. И поэтому коллектив нашего цирка, как бы считаем своим долгом во всем оказывать любую помощь. Поэтому мы пошли на это, выделили, несмотря на то, что сегодня у нас премьера, очень много подготовительной работы. Сейчас мы здесь, а там, сказать, идет генеральная репетиция, прогон, потому что в 4 часа будет представление. Но это
это наша совесть, будем так говорить. И поэтому мы делаем все для того, чтобы эти дети чувствовали себя не ущемленными, а такими же, так сказать, членами нашего общества, как и все другие дети. Сначала я думала, что не будет снеговиков совсем, вообще не будут сдавать родители. А мы как раз с Севой сели на больничку. Делать было особо нечего, время было. И я решила, как говорится, тряхнуть стариной, шить. Я раньше шила. Вот так родилась такая идея. Голова вместо бамбушки, шапка такая вот. Вон я Севу сфотографировала, чтобы наглядно было видно, что это шапка. Вот.